пройдусь еще по набережной этой красивой, потому что как уеду, буду скучать по ней. Знаю, она длинная, предлинная. Спокойно. Сегодня народ, конечно, есть, бывало и больше. Сегодня какое, 27-е? Да, 27 декабря. Остров Мармелада. Вместе на море. Что здесь еще? Вот. Мне очень вся зелень это нравится. Очень красиво. Нравится зелень. Здесь велодорожки сделаны вот так красивенько. Она длинная, длинная. Я проходила ее туда аж до в сторону Абхазии, аж до границы. Почти и в одну, и в другую сторону. Косметика, сыры, специи, чай. Собачки отдыхают. Лепота. Красота. Вот еще собачки. Девушка, расписание на экскурсии берите. Новогодняя ночь, мандариновый сад. Спасибо большое, я была везде здесь и уже уезжаю сегодня. Отметки поставь, я потом пробью лузик, я, да, как обратно. Красивенько. Здесь тоже. Видите, когда люди отдыхают. Но сейчас они больше внутри, у собачка тоже отдыхает. Чипирован. Мое ты счастье. Кафешечка. С музыкой, которая вот такие лавочки. Вот такие лавочки. Скамеечки. Везде ходы-выходы, куда ни пойдешь. Екатерина Иванова. Привет, Екатерина Иванова. Катя, именем твоим здесь. Магазин одежды, да. Магазин одежды. Назвали. Вот она красота, натуральная. Так это ж магония, только она поменьше. Ну да, вот она как красиво сделана в коробах, как у меня вечно зеленая. Красота это. А вот она как сделана. Надо будет тоже что-нибудь придумать, стрижку. Я ее стригла уже, но вот кустик. А тут вот три сделали вот и в такой короб. И я еще думаю, ой, какая красота издалека. А я смотрю, это ж магония, которая и у меня имеется и украшает и зимой, и летом. И не одним цветом. Пройдусь по велодорожке, пока нету велосипедистов, не мешают. Здесь тоже классно. Вот такое море, там уж солнышко. Из-за тучек выглядывает. Ой, я...
везде приглашают попутешествовать. Абхазия, Красная Поляна. Но я везде здесь уже была. Я везде здесь была. Но здесь сколько бы ни было, все равно скучаешь, когда уже долго не это. В эту красоту не попадаешь. Скучаешь по новой. Какое уютненькое кафе. Прямо прелесть. Буду снимать, пока похожу по набережной, поснимаю, что я тут увижу, что тут. Каждый год все равно что-то меняется, что-то добавляется. Что-то эта пальмочка подсохла. Много кафешек уже не всегда работают, потому что все-таки... Но к Новому году может быть. Потому что на Новый год тоже сюда многие устремляются. Поэтому может быть. Но красивая же набережная, вообще супер. Огромная, длинная. И тут морюшка. Так классно сделали набережную. Ну просто молодцы. Молодцы. Пройду еще немножечко. И буду еще. Пройду по местам, которые хотелось еще раз посмотреть. Зелененько как. Супер. Уже поспокойнее, уже народу все равно поменьше. Уже все равно народу поменьше здесь. Ну что, морюшка, пока-пока. Увидимся, надеюсь, еще.